Отвечаю на вопрос, который мне задали под видео, где я играл песню «Стук», кино. Какой бой? Это называется бой-галоп. Вниз, вверх, вниз. Быстро. Вот, берем аккорд ЕМ, делаем удар вниз, заглушка, галоп, заглушка, G аккорд. Галоп, заглушка, аккорд D, галоп. Ставим мизинец на третий лад первой струны, галоп. Переходим аккорд АМ. Галоп, заглушка, БМ аккорд. Галоп, заглушка, аккорд АМ. Делаем 3 удара, но только на последний удар мы нажимаем на струны, зажимаем, чтобы они звучали. Все, это весь разбор.